se ti butta attraverso Rupa. Rupam tasya gajamuri purim manturim usvati. Radha kundaya marivaram Kripaya Sri Guru Tam Natosu Gurave Gaura Chandraya Dharikai Tali Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Ananda Lila Maya Prahaya Vema Bhatti Vyatsthavi Sundraya Tasmai Maha Prema Rasa Pradaya Chaitanya Chandraya Namo Chaitanya Chandraya Namo Chaitanya Chandraya Namo Bhaktyavi Svarha Samurvi Manohara Radhikar Sukhumam Kripandhe Supriyat Charnakin Karim Guru Tavai Vasmi Tavai Vasmi Najivami Tayamana Tivikaya Devi Tam Namam Charnatikam. First of all, I offer my suspended Vat Puspanjali. My heart like flowers thousands of times at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmatiya Parmarada Tama Guru Pada Padma, Nitya Lila Parvishta Om Vishnupada, Ashtotarasata Sri Rupanuga Charivarya, Сила Бхактиведанта Нараян Госвами Махарадж. Прежде всего я предлагаю свой шаштанга давать Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитья Лилы Правишты Ом Вишнупад Аштота Рашата Шри Рупануга Чарива Решилы Бхактиведанта Нараяна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and to all of our Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. Затем я предлагаю тысячи дандават пранам лотосных стоп моего Парамгуру Дева, Шилы Прабхупады и всех представителей нашей лучезарной Шри Рупануги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the assembled Vaishnavas and Vaishnavis. И в завершение я склоняюсь перед всеми Вайшнавами и Вайшнами. Gurudev.
is our inconceivable and unlimited great fortune that today we can observe four transcendental holy festivals. Это наша непостижимая и бесконечная удача в том, что сегодня мы можем отпраздновать четыре трансцендентных события праздника. Ishvara janna titi jaino pavitra sei mata vaishnavera titi charitra. Just as the appearance day of the Supreme Lord, Sri Krishna, Gaurasundar, Lord Ramachandra, Narasimhadev, the appearance days of the Lord are pavitra, they are pure. So in the same way, the appearance and disappearance days of pure Vaishnavas are equally purifying. Подобно тому, как дни явления Господа, такие как Джанмаштами, Раманавами, Нарсимхачатурдаши, Горапурнима, явление Шачинанда Горахари, подобно тому, как они являются павитра, не менее павитра являются дни явления чистых вайшнав Господа. So today is the appearance day of Srila Madhavendra Puripada. Сегодня день явления Шрилы Мадхавендра Пурипада. Today is also the appearance day of Srinivasa Acharya. Также сегодня день явления Шринивасы Ачарьи. Today is also the Prakat Tithi, the day on which Sri Radharaman spontaneously manifested due to the love of Srila Gopal Bhakta Goswami. Также сегодня день Prakat Tithi, в тот день, в который Радхараман проявился сам по себе, Шилограм Шилы, призванный любовью Шрилы Гопал Бхакты Госвами. And today is also the day of the Salil Vihar. That is the day that the deities Vijay Vigraha of Radha Madan Mohan in Jagannath Puri, they go on their boat pastimes. And actually for 21 days they have this boating pastime. So we'll be hearing about this and how Sri Chaitanya Mahaprabhu celebrated. И также сегодня день Нога Виласы, то есть игр на лодке Радха Мадан Мохана из Джаганатха Пури, то есть праздник длится 21 день. Сегодня мы услышим о том, как Чайтанья Махапрабху участвовал в этом празднике в Джаганатха Пури. So, four holy days today, we will celebrate, discuss two in the morning and two in the evening. Четыре важных таких трансцендентных праздника в одном сегодня, поэтому мы их разделим. Два отметим утром и два оставим на вечер. So, we'll discuss them in historical chronological order. Хронологической, исторической последовательности мы сейчас обсудим их. So we begin before the appearance of Chaitanya Mahaprabhu. То есть начнем еще долго до явления Шри Чайтаньи Махапрабху. Sri Chaitanya Mahaprabhu makes his senior associates appear in the world before he appears, in order to set the scene for his appearance. Перед тем, как явиться самому Шри Чайтанья Махапрабху, посылает своих старших спутников вперед, заранее до себя, чтобы те все подготовили атмосферу на земле для его прихода. Just as before Sri Krishna appears in this world, so Parjanya Maharaj, his grandfather, and Nanda Maharaj, Madhya Yashoda, they appear in this world. Vrishabhanu Maharaj and Kirtidharani, the mother and father of Radharani, they all appear first before Radha and Krishna's appearance, by the arrangement of Yoga Maya. Подобно тому, как до прихода самого Кришны на землю проявляется Парджанья Махарадж, дедушка Кришны, Нанда Махарадж, мама Ешода, Вришабхану Махарадж, все старшие персонажи Кришна Лилы, они приходят первыми. So in the same way, Sri Chaitanya Mahaprabhu makes his seniors like a Jagannath Mishra, Sachimata, Advaita Acharya, his guru Ishwara Puri, and his Param Gurudev, Srila Madhavendra Puri, appear in this world before him. Аналогичным образом Шри Чайтанья Махапрабху тоже устраивает так, то есть Йога Майя устраивает так, чтобы старшие персонажи его лил тоже пришли до него, Джаганатха Мишра, Мама Шачи, Адвайта Ачарья, также Шрила Ишвара Пурипад, учитель Чайтанья Махапрабху, и его Парам Гурудев, Шрила Мадхавендра Пури. So Srila Madhavendra Puri, he
was initiated by Lakshmipati Tirtha in the parampara coming from Madhvacharya. Шрила Мадхавендра Пури получил посвящение у Лакшми Пати Тиртхи из линии, которая берет начало в Мадхвачари. So our sampradaya is called the Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya, beginning from Krishna enlightened first with Brahma, and then from Brahma Narad Vyas, then Srila Madhvacharya is the direct disciple of Vyasadeva, and then in that line, Lakshmipati Tirtha gave initiation to Madhavendra Puri. Наша сампрадая называется Брахма Мадва Гаудия Сампрадая, то есть берет начало Адигуру нашей сампрадаи, Господь Брахма, который получил наставление от самого Шри Кришны, Чатуршлоки Бхагаватам. И также затем Брахма передал эти знания Нараде, Нарада передал Шри Вьясадеву, и Мадва Ачарья непосредственно является прямым учеником Шрилы Вьясадевы, он получил у него посвящение, наставление. И дальше по гуру парампаре. Sri Chaitanya Mahaprabhu is a prema kalpa vriksha, like a wish fulfilling tree of prema. Chaitanya Mahaprabhu считается prema kalpa vrikshay, то есть древом желаний трансцендентной любви. His branches are Nityananda Prabhu, Advaita Prabhu. Его веточки это Nityananda Prabhu и Advaita Prabhu. And but the first sprout. The first sprout of Ankur. Yeah, the Prem Ankur, the first sprout of the wish fulfilling tree of Prem is Madhavendra Puri Bhakti. Но первым ростком этого према калпаврикши, этого древа желаний трансцендентной любви, Прем Анкуром является как раз Шрила Мадхавендра Пури. That means that before Madhavendra Puri Bhakti, in the Madhva Sampradaya, there was no Kevala Madhurya Mai Upasana. Completely Madhurya. Sweet, without any tinge of the mood of opulence towards, of love towards Radha and Krishna. Что значит, что он как раз росток этой премы? Это указывает на то, что до прихода Мадхавендра Пури в этой линии Мадхва Ачарьи не было Кевала Мадхурья Майи Упасаны. То есть исключительно чистой, сладкой упасаны поклонения Радхе и Кришне. So, it could be understood that if anyone in this world had a scent of Kevala Madhurya Mai Upasana, love for Radha and Krishna, with no awareness of the mood of opulence in that love, then that person must have received mercy of Madhavendra Puri, otherwise they could not have such a brain. Поэтому нужно понимать, если в этом мире у кого-то в сердце кого-то существует эта Кевала Мадхурья любовь, то есть сладкая любовь, служение Радхе Кришне без какой-то примеси Айшварьи, нужно понимать, что этот человек получил милость Мадхавендра Пури. Srila Madhavendra Puri had many qualified disciples throughout Bengal and Orissa. У Шрилы Мадхавендра Пури было много достойных учеников в Орисе и в Бенгале. Such as, of course, Advaita Acharya. Advaita Acharya один из них. Ишвара Пури, who became Mahaprabhu's guru. Ишвара Пури, который стал учителем Чайтаньи Махапрабху. Парамананда Пури. Парамананда Пури. Брахмананда Бхарати. Брахмананда Бхарати. Oh, Gadadhara Pandit one day met a great Vaishnava. He was astonished by the power of his brain. Who was it? Pundarik Vidyanidhi. He is also the disciple of Madhavendra Puri. Otherwise, how could he get such love? И то личность, которая стала учителем Гададхара Пандита, которого он встретил изначально, был поражен размахом его любви и бхав. Это был Пундарик Видянидхи, который тоже был учеником Шрилы Мадхавендра Пури. When Mahaprabhu came to Brajmandal and he came to Mathura, there he met one Brahmin, Sanudaya Brahmin, who also had ecstatic love. Когда Махапрабху прибыл совершать Брадхаманду Парикраму, прибыл в Матуру, там начало Вади Кешава, он встретил Санудия Брахмана, который тоже являл симптомы очень сильной премы. Мапу asked him, how did you get such love? Очевидно, такой Мадурья према. И Махапрабху спросил его, откуда ты получил эту любовь? He said, oh, many years ago,
one sannyasi came to Mathura and stayed in my home, I had the chance to serve him. His name was Madhavendra Puri. И Браман поведал Читанья Махапрабху, много лет тому назад один саньяси прибыл в Матхуру, и мне посчастливилось в том, что он согласился погостить у меня, и я готовил для него прасад, и его звали Мадхавендра Пури. Махапрабху fell on the ground and gave dandavat pranam. Услышав этот ответ, Махапрабху тут же пал ниц перед этим брахманом в полном поклоне перед ним. That household of brahmana was confused. Why is this sannyasi giving pranam? Грихаста брахман смутился, он подумал, как-то неуместно саньяси кланяться мне. Махапрабху said, oh, he is my Paramgurudev. Махапрабху сказал, да, Мадхавендра Пури, это мой Парамгурудев. So you are being his disciple on the level of my guru. Ты для меня Гуруджан, так как ты его ученик, ты на уровне, ты брат в Боге моего учителя. But that Brahman gave pranam to Махапрабху. Брахман стал в ответ кланяться Читанья Махапрабху. Махапрабху said, oh, I knew. You must have some connection with Мадхавендра Пури, because without a connection, sambandha, with the line of Мадхавендра Пури, it is impossible to receive the Kevala Madhurya Maya Upasana. Махапрабху сказал, да я сразу догадался, что у тебя была какая-то связь с Мадхавендрой Пури, когда я увидел вот эти твои трансцендентные бхавы, я понял, что без его влияния или какой-то милости Мадхавендрой Пури в тебе не могла проявиться вот эта Кевала Мадурия Маю Упасана, настроение такое. When Махапрабху was in Prayag. Когда Читанья Махапрабху был в Праяге, after coming on his way back from Vrindavan, завершив визит во Вриндаван, он возвращался. He was invited by Vallabha Acharya to come to his house. Пригласил в гости Vallabha Acharya. In Arayal. В Арайал. Who has been there? Кто был там в этом доме? So when Махапрабху was there meeting with Madhva Acharya, one devotee came named Raghupati Upadhyay. И когда Махапрабху был в гостях в доме Vallabha Acharya, к ним зашел один вайшнав, Raghupati Upadhyay. He was a poet. Он был поэтом. So he began to recite some of his own poetry to Махапрабху. И он стал зачитывать собственную поэзию Читанья Махапрабху. Shrutim apare smritim mitarei bhavatamanyei bhajanta bhavabhita aham iha nandan nandan vandei yashyalindei param brahma. Махапрабху, опа! Махапрабху, услышав поэзию, он так обрадовался. Ecstatic hearing his poetry. Махапрабху восхитился, услышав эту поэзию. He said, some persons, being afraid of this material existence, study Shruti the Vedas, and some study Smriti the Puranas, and others they study the Mahabharata and the Bhagavad Gita. Этот поэт сказал, что некоторые, страшась материального существования, изучают Шрути, Веды, а некоторые изучают Смрити, Пураны, некоторые изучают Махабарату. But as far as I am concerned, I am just bowing down and praying to Nanda Baba. Но что касается меня, я просто склоняюсь в поклоне, в молитвенном поклоне перед Нанда Бабой. Because that Param Brahma, the Supreme Absolute Truth, is a little baby crawling in his courtyard. Потому что это высшая истина в форме крошечного младенца ползает на четвереньках в огороде дома Нанда Бабы. Махапрабху asked him, what is the best form of this Param Brahma Supreme Lord? Махапрабху спросил Раghupati Upadhyaya, какая лучшая ипостась вот это высшей формы? He said, Shyama Bhim Param Rupam. The form of Shyama Sundara is the best. Он сказал, форма Shyama Sundara это лучшая. Oh, and which is the best age? А какой лучший возраст? Oh, the best age is Kishore Lila. Not the Balya Lila or the Paukanda Lila. The baby pastimes or boyhood pastimes, but the Kishore pastimes. Raghupati Upadhyay сказал, Kishore – это лучший возраст юношества. What is the best place? В какое лучшее место? Vrindavan. Он ответил, Vrindavan. Mahapu asked, what is the best rasa? Какая раса лучше всех? Said, Adiras, the original rasa, from which all other rasas come, that is, Madura Srangaras, the romantic mood. Raghupati Upadhyaya сказал, Адираса, конечно, изначальная раса, из которой происходят все остальные, то есть Шрингараса, Мадурья раса, романтическая любовь к Кришне, это лучшая раса. So Chaitanya Mahaprabhu very much
appreciated the realizations and the poetry of Raghupati Upadhyaya. Mahaprabhu очень понравилась эта поэзия, вот эти реализации Рагхупати Упадхьяя, которыми он поделился с ним. Oh, how did you realize such things? Он сказал, как ты познал эту истину? Oh, he was also a disciple of Madhavendra Puri. Как оказалось, Рагхупати Упадхьяй тоже был учеником Мадхавендры Пури. So if there's any sweet Madhurya rasa in this world, it must have come from the sprout of the desire tree of prema Srila Madhavendra Puri. То есть вот любое вот это даже крошечное проявление кевала мадури в упасане Радхи и Кришны, это все отслеживается, берет начало у Мадхавендра Пури, как-то связано с ним обязательно. When Nityananda Prabhu was young and he had just left home, he went on Tirtha Yatra all over India. Еще в детстве Нитянанда Прабху, когда он еще был куверам, он с одним саньяси отправился вместе в паломничество по всей Индии. For many years. И много лет провел так путешествуя по святым местам. And when he became a kishore, in a holy place on the west coast of India, Nityananda Prabhu met Madhavendra Puri. И когда он уже повзрослел, уже был юношей, на западном побережье Индии он повстречал Мадхавендра Пури. When Nityananda Prabhu saw Madhavendra Puri, he fainted. Когда Нитянанда Прабху увидел Мадхавендра Пури, он просто потерял сознание. When he came into sense, Prabhukaye tirayata safalyama yarakshamadekailam charane tumhar. Now, all of my wandering to all the holy tirthas has finally borne fruit, and my tirtha yatra, my parikrama has become successful the moment that I saw your lotus feet. Придя в себя, Нитянанда Прабху сказал Мадхавендра Пури, наконец-то я получил плод всех своих посещений святых мест в форме даршана ваших лотосных стоп. I have never seen such love anywhere in this world as the love for Krishna of Madhavendra Puri. Я никогда не видел такой любви к Кришне в этом мире, как любовь Мадхавендра Пури. Madhavendra Puri's heart's attachment for Krishna is so deep that even if he just sees a fresh rain cloud in the sky, he loses external consciousness. Любовь Мадхавендра Пури, привязанность к Кришне настолько сильна, что если он даже видит тучу, свежую грозовую тучу на небосклоне, он тут же теряет сознание от переизбытка сатвика бхав. Madhavendra Puri Pada embraced Nityananda Prabhu and both of them were weeping. Мадхавендра Пури в ответ обнял Нитянанду Прабху и вместе они рыдали, проливали слезы любви. Madhavendra Puri Pada said, I can understand that in my life, see, Krishna has been very merciful to me because he has given me a friend like Nityananda. И Мадхавендра Пури сказал, я должен признаться, что Кришна очень милостив ко мне в этой жизни, потому что он мне подарил такого друга, как ты, Нитянанда Прабху. So, Nityananda Prabhu was also initiated by Lakshmipati Tirtha. But Nityananda Prabhu saw Madhavendra Puri, his godbrother, as his Shiksha Guru. Нитянанда Прабху получил посвящение у Лакшмипати Тиртхи, но все же относился к Мадхавендре Пури как к своему старшему, как к Шикша Гуру. So Nityananda Prabhu saw Madhavendra Puri as Shiksha Guru, but Madhavendra Puri saw Nityananda Prabhu as his friend. Но Мадхавендра Пури просто отвечал ему дружеским отношением, как к другу равному относился. Relationship with the Shiksha Guru is like that. Отношения Шикша Гуру таковы. When Sri Chaitanya Mahaprabhu went to Katwa and accepted the renounced order of life, когда Sri Chaitanya Mahaprabhu получил саньясу в Катве, he wanted to go to Vrindavan, but Nityananda Prabhu tricked him and brought him back to Shantipur. Он намеревался сразу отправиться напрямую во Вриндаван, но в хитрыми уловками Нитянанда Прабху заманил его в Шантипур. And from there, on the request of Sachimata, said, "Don't go so far away to Vrindavan. If you want to leave Navadvipa and go to Holy Tirtha, then go to Jagannath Puri, because Navadvipa and Jagannath Puri are like two rooms in the same house." И там уже в Шантипуре у Мамышачи была возможность повстречаться с сыном после его принятия саньясы, и она смогла убедить его не перебираться так далеко, жить во Вриндаван,
Она попросила его, давай ты лучше живи в Джаганатхапуре, потому что это недалеко от Навадвипа, это как две комнаты в одном доме, я всегда буду получать новости о тебе, о твоем благополучии, от паломников. So from Shantipur, Mahaprabhu went along the bank of the Ganga through Panihati. И Махапрабху тогда пошел маршрутом вдоль русла Ганги, мимо Панихати. And he entered into Orissa at the place of Mantrashwara. И зашел в, уже пришел к границу Орисы рядом с Мантешварой. Gradually he came down through Katak, Bhubaneswara. Прошел Катак, Бхубанешвару. And he arrived in Puri. И прибыл в Джаганатхапури. With his four associates, Nityananda Prabhu, Jagadananda Pandit, Mukunda Datta and Damodar Pandit. И с ним было четверо, то есть Нитянанда Прабху, Гададар Пандит, Джагананда Пандит, Мукунда Датта и Дамодар Пандит. So, as he was coming to Orissa, before he came to Bhubaneswar in the north, there is a place called Baleshwar. And they arrived in Baleshwar, the town of Ramuna, at the temple of Kirchur Gopinath. И они зашли в город Римуну, в котором был расположен храм Кирчур Гопинатха. So Chaitanya Mahaprabhu came there and had darshan of Gopinath. Махапрабху пришел туда в храм на даршан Гопинатха. And danced with his associates. Танцевал в киртане вместе со своими спутниками. And it was there that Chaitanya Mahaprabhu narrated to his intimate associates the history of his Param Gurudev, Madanandapuri, Puri, that he had heard directly from his own guru, Srila Ishwarapuri. И уже там, в этом месте, как раз Чайтанья Махапрабху поведал своим спутникам историю жизни Дживан-чаритру Мадавендра Пури, которую он услышал сам из уст своего учителя Ишварапури Пада. Oh, one thing I want to mention. Хочу кое-что упомянуть. That not all of the disciples of Madhavendra Puri attained Krishna prema. Не все ученики Мадхавендра Пури обрели Кришна прему. We have discussed the ones who attained prema, but one did not. Who was that? Translate. Не все ученики получили прему. Мы перечислили имена тех, кто получил Кришна прему, но были некоторые из тех, которые не получили Кришна прему. Кто это был? That was Рамачандра Пури. Рамачандра Пури не получил Кришна прему. You see, when Мадхавендра Пури Пад was having the leela of becoming old and about to disappear from this world, he was crying, "Oh, I have not attained Mathura." Когда Мадхавендра Пури уже являл свои завершающие лилы на земле, то есть готовился к уходу, он часто рыдал, сокрушаясь, я не обрел матуру. So at that time, Рамачандра Пури, he was so ignorant and proud that he dared to try to give instructions to his Gurudev. И его неразумный такой нерадивый ученик Рамачандра Пури, он настолько у него там все в голове было не в порядке, что он осмелился давать наставления своему гуру. He said, "Why are you lamenting?" Он стал говорить, Гурудев, что ты сокрушаешься, что ты матуру не получил? In Bhagavad Gita he said, "Brahma Bhuta Prasanatma, na sochati na kamchati." Those who have realized Brahman, they never lament for anything. В Гите же говорится, что те, кто осознали Брахман, вообще ни о чем не сокрушаются. Try to fix your mind on Brahman, and then you will not lament. Зафиксируй ум на Брахмане, Гурудев, и тогда тебе будет хорошо. Ishwara Puri Pad said, "You sinful rascal, get out from here." Madhavendra Puri. Madhavendra Puri Pad said to him, "Get out from here, you sinful rascal, and don't come back." Madhavendra Puri, услышав эти наставления, сказал, "Ты негодяй, убирайся прочь отсюда, не смей возвращаться." I am about to pass away, and I have not attained Brajmandal. Паскудный грешник, мне уже предстоит уйти из жизни, но я до сих пор не обрел Браджамандалу. And this rascal dares to advise me to remember Brahman. А этот глупец смеет мне тут давать наставления, памятовать Брахман. Alas, alas. Какой ужас. So, he was thrown out and could not come. Выбросили Рамачандра Пури оттуда, избавить от Апатира Гурудева, уже больше ему туда вход был запрещен. Because he could not understand whatever deficiency, whatever lacking is there in a pure Vaishnava, this is not actually any lacking. This is due to the intensity of their prema.
ну, не понимал вообще вот это природу, свабаву чистого вайшнава. И кто такие они, что даже если какие-то видимые изъяны существуют, или что-то вайшнав выражает, что сам про себя, что у него какие-то недостатки, что это никогда недостатками не является. Это просто проявление вот экстрима, силы, премы и скромности. Even Shrimati Radhika says, na prema gando sti durapa meharo, I don't have any prema. Сама Радика кается, говорит, у меня никакой любви нет. Mahaprabhu said, prema dana bina vyatka darija vivan, without love, I am a beggar. Mahaprabhu говорит, без премы я просто нищий попрошайка. So this is the nature of love. Это природа любви. Prema rasabhava yaha, prema rasambandha. Say mani krishna mori nahi prema ganda. The nature of love is that when it appears, then the person feels they have not even the slightest scent of love. Природа любви и премы такова, что когда она наполняет собой сердце, то кажется человеку, что нет никакой любви и премы у него. So, Srila, that Ramachandra Puri could not understand. Это не было понятно Рамачандре Пури. And because he made offense to his guru, so then the powerful kripa of Madananda Puripad was withdrawn from him. И так как он вот так осмелился давать наставление своему гурудеву, то совершил серьезную парадху, то вот этот поток сильной милости крипы Мадхавендра Пури просто увильнул от него, so when не достиг его. When a person makes offense and they become disconnected from Krishna's kripa coming from a pure Vaishnava, then it has three main results. То есть всегда чистый вайшнав – это посредник милости Кришны, то есть через него переходит милость Кришны. Когда человек, совершая парадхи, оскорбления, отдаляется от такого вайшнава, открепляется от потока милости, то это ведет обычно к трем результатам. First, that person loses interest in Krishna. Вначале у человека начинает пропадать интерес вообще к Кришне. Gradually. Постепенно, поэтапно начинает только охладевать. Perhaps they'll show interest in other avatars. Может, человека потянет вдруг поклоняться там другим аватарам. And after some time they will not have interest in those things, they'll be interested only in worldly things. А потом от того их оттянет, то есть им начнет, может, они туда перескочат, туда, а потом уже в мае совсем мирской опять уйдут. Secondly, второе, the person becomes very interested in shushka gyan. Dry philosophical knowledge. Вдруг человеку начинает нравиться шушка гьяна, какие-то сухие философские познания. Oh, which is like an endless maze of ideas. Который это бесконечный такой огромный лабиринт идей, где можно ждать всегда, там выхода нет оттуда уже. And they become lost in that. То есть зашел в этот лабиринт и там и остался. And then the third. А третий результат. That person has two magnifying glasses to look at everyone's faults. Вдруг у человека появляются эти лупы, две из которых он начинает рассматривать недостатки всех остальных. So the third one is that the person becomes very critical. Человек становится критиканом. This one is bad, this one is уже просто хает всех подряд. Этот дурак, этот негодяй, этот такой, этот сегодня. All are like a piece of straw. Ну вообще все ничтожество, солома и ничто. Except of course for me. Ну кроме меня, конечно, я единственный из избранных. So these are the reactions. What happens when a person who has taken shelter of a Vaishnava, but they make offense, and then that mercy is withdrawn from them? Это естественные последствия ситуации, когда вайшнав, приняв прибежище у истинного вайшнава, потом из-за своих оскорблений начинает отдаляться, то есть от потока милости открепляется. И вот ведет к таким проявлениям поведения. And if a disciple is very humble and serving his guru with complete faith, after some time, then like a great miracle will take place and he'll become mad in love for Krishna. Но кроткость и преданность, искренность всегда побеждает, потому что ученик, если он вот всем своим сердцем служит гурудеву, что бы ни происходило, постепенно он окажется под этим потоком милости, крипы, Кришна и придут осознание. So in this case, the prime example is Srila Ishwara Puripada. И главный пример в этой ситуации это сам Ishwara Puripada. When Srila Madhavendra Puri was very old and he could not move, then Srila Ishwara Puripada, he was feeding him, he was bathing him, he was when he passed, he could not move, when he passed stool and urine,
He was cleaning his body and changing the clothes. То есть завершающие годы своих дел, Мадхавендрапури, он уже потерял мобильность, то есть он лежал, он уже был неподвижным. И Шварапури всячески ухаживал за ним, он кормил его, мыл, переворачивал, там менял простынку под ним. Все-все делал для своего Гурудева. This Dasa Baba Janitava Pushastadosa, he never saw any fault. Oh, my guru is paralyzed, he's passing stool in the bed. No. Он не думал, он был вот таким истинным учеником, он не думал, о, что же это за Шри Гуру, вот он лежит неподвижно, не может сам под себя там ходит, он не двигается, парализованный, как это так? Oh, I am blessed to be able to serve such a great Vaishnava. By serving pure Vaishnava, who is so dear to Krishna, then I may become also dear to Krishna. Он видел вглубь, то есть он смотрел вглубь, он понимал, что это милость мне дает Гурудева, вот так ухаживать за ним, он сам вот такой являет такое свое положение уязвимое, чтобы дать мне возможность послужить чистому Вайшнаву и обрести милость Кришны. And by serving in this way with great humility and faith. То есть он с верой. Вишрамбейну Гроусейва. Вот это приближенное служение Гуру он совершал с величайшей неистовой верой в Гуру. Such mercy came to him that not only did he become dear to Krishna, but Krishna in the form of Sri Chaitanya Mahaprabhu became his disciple. И такая порция милости пришла к нему вот благодаря его усердию и искренности, что не только он стал дорог Кришне, сам Кришна избрал его своим духовным учителем, то есть в облике читания Махапрабху Кришна принял посвящение у Шварапури Пада. On the other hand, Ramachandra Puri became very, very critical. А Рамачандра Пури стал очень противным. He even used to criticize Chaitanya Mahaprabhu. Даже самого Чайтанья Махапрабху он уже поносил потом позже. One day in Puri, he saw a row of ants were walking and they were going underneath the door to Mahaprabhu's room. Однажды, когда Махапрабху уже жил в Джаганнатха Пури, Рамачандра Пури увидел, что муравьи заползают там ну, такой вереницей под дверь комнаты читания Махапрабху. Then he told others, ah, look. Он сказал, смотрите, вон, смотрите. Ants are going there. And where do ants go? Looking for sugar. This sannyasi is eating sweets. И он стал подзывать других преданных, говорит, вот, глядите, видите, муравьи туда ползут. А зачем туда муравьи ползут? Им только сахар интересен. Значит, этот сannyasi там прячет сладости и питается ими. So in this way he was even criticizing Mahaprabhu. То есть дошел уже до такого безумия, что уже поносил самого Чайтанью Махапрабху. So just be careful. If you find that in your heart you are becoming critical towards others, then you should think, oh, my heart is not melting and soft and full of affection. Why? I must have made some offenses. Tadasmasaram hridayam batejam. Yad kriyamana harinamadaya. My heart has become as hard as a thunderbolt because tears are not coming in my eyes when I chant the holy name. Поэтому будьте осторожны, присматривайтесь к себе периодически, если вы замечаете за собой вот склонность вдруг что-то плохое думать или даже еще хуже говорить о других. Значит, задумайтесь, почему сердце такое гадкое, подумайте, почему эта гадость лезет из меня. Значит, задумайтесь, какие аппаратки вы могли совершить, покайтесь. Пока не поздно, то есть понимаете, если слезы не текут во время воспевания харинамы и сердце не тает, значит есть аппаратхи. So don't try to see the faults of others. Не надо к другим придираться и там их недостатки выискивать. Try to see your own faults and correct them. Работайте над собой, шлифуйте свое сердце. Don't even see fault in Ramachandra Puri. Даже не думайте плохого о Рамачандра Пури, бедном. Because actually he is eternal associate. He is the incarnation of Jyotila. На самом деле он Радхарани's mother-in-law. Вечный спутник Господа, это Джатила из Кришналил, поэтому так придирается ко всему и вредничает. So Radharani's mother-in-law is always looking and trying to find fault. What is Radharani doing? And very suspicious. So she has come in the form of Ramachandra Puri in Gauralila and doing the same Lila there. То есть Джатила, это свекровь Радхарани в Кришналилах, она придирчива всегда, и она всегда все там шпионится Радхарани, подозревает его этому. Так характер Свабава осталось, и теперь уже за Махапрабху присматривается муравьями. And in this way, through his associates, Mahaprabhu is giving very important teachings to us. Но это вечные спутники Махапрабху, но уроки актуальны для всех нас, то есть это действительно важно учесть. So, we were discussing how Mahaprabhu
traveling through Bengal, through Orissa, and he came to Ramuna. Мы слышали о том, как Махапрабху путешествовал через Бенгал, потом по Орисе и прибыл в этот город Рамуну, Кирчор-Гопинатху. And he's telling his associates, four associates, what he has heard from his guru about his Парамгурудева. И рассказывает своим четырем спутникам о жизни своего Парамгурудева Мадхавендра Пури, то, как это поведал ему Ишвара Пурипад. So, he said that once Madhavendra Puripad came to Giriraj Govardhana. Он рассказал, что однажды Мадхавендра Пури прибыл к Гирираджу Говардану, на холм Говардан. And he was doing parikrama. И обходил холм Говардан парикрамой. He was in so much absorption in Krishna Lila. He did not know if it was day or night. Он настолько был в таком глубоком авеше, погруженности в Кришна Лиле, он уже не понимал, что вокруг него происходит. День, ночь. As he was doing parikrama, he came to the bank of Govinda Kund. И он шел вокруг Говардана и подошел к берегу озера Говинды. His external consciousness returned. Внешнее сознание вернулось к нему. And he saw evening time was coming. Он заметил, что уже наступают сумерки. So he took a bath in Govinda Kund and did his evening sandhya. Понял, что сандья близится, он омылся в озере и пометовал Гаятри мантры свои. So then he was chanting japa. И сел, стал воспевать джапу. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Ram, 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 Hare Hare. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare. He had not eaten anything for days. Много дней уже подряд он ничего не ел. And while he was chanting, one very beautiful young coward boy approached him with a pot of milk and put it down in front of him and then stood there smiling. И пока он воспевал, один красивый такой малыш-пастушок пришел к нему с кувшинчиком молока, поставил рядом и с улыбкой стал смотреть на Мадхавендра Пури. The sweet boy said, what are you meditating on? И этот пастушок сладкий спросил, Саду, вы на что медитируете? So much that you did not even eat anything. Столько, так медитируете, так погружены, что даже ничего не покушали. And you have not begged anything. И даже не просили мне покушать ни у кого. Мадхавендра Пури посмотрел на мальчика. He was enchanted by his beauty. И был пленен его красотой. He could not answer the questions. He wanted. He had his own questions. Он даже не мог ответить на вопросы мальчика, потому что хотелось задать мальчику вопросы. He said, "Who are you?" Он спросил мальчика, "А ты кто?" And where did you come from? Ты вообще родом откуда? And how did you know that I have not eaten anything? Откуда ты знаешь, что я ничего не ел? The boy said, "I am a gopa." Я пастушок. And I live here in this village. Тут живу в этой деревне. And some ladies in the village, when they came to collect water, they saw you, that you didn't eat anything and you didn't go to beg anything. So they gave me this milk and I have brought this for you. То есть все уже знают, что ты ничего не ел много дней, потому что женщины в нашей деревне наблюдали за тобой, когда они ходили за водой, видели, что ты никогда ничего не ешь, ни у кого ничего не просишь. Поэтому они попросили меня передать тебе это молоко. Then that boy became restless. И вдруг мальчик такой стал непоседливым. He said, "Oh, evening has come, so I cannot be late. I have to milk the cows." Все, все, извините, мне пора бежать. Вечер наступает, мне надо доить коров. So I'll leave this pot here with you. After milking the cows, I'll come back and get it. Я тут кувшин вам оставлю, пока с молоком, потом подаю коров и вернусь, заберу кувшин. Мадхавендра Пури сказал, хорошо. Then he looked, and the boy was gone. Потом посмотрел, мальчик как будто бы испарился. He didn't even see how he left. Он не видел, в какую сторону он убежал, непонятно ему было. So then, Мадхавендра Пури Пади, he drank the milk. Мадхавендра Пури попил молока. And then he was chanting. Продолжал потом читать джапу. Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama. Listen from the core of your heart. Слушайте из глубины сердца внимательно. As the night was going by,
his eyelids closed and he began to sleep. Наступила ночь, и он воспевал джапу, постепенно веки стали закрываться, и он задремал. But in his dream, he saw that same boy. Во сне он увидел того же мальчика, который он принес вечером молоко. The boy came and took him by the hand. Мальчик подошел, взял его за руку. And led him to a place. И повел, за собой куда-то по тропинке неподалеку. And he said, I am staying here in this kunj. И сказал ему, вот тут я живу в этой кунже. It was a very thick, overgrown thicket. Там был такой кустарник заросший. He said, my name is Gopal, and I am the adhikari of this place. The authority here. Сказал, меня зовут Гопал, я тут главный. Я адхикари. Oh, once, when some Muslim soldiers were attacking, the pujari, my pujari, he became afraid and he hit me in this kunj. Он рассказал, тут много лет назад мусульмане атаковали Гавардан, и пуджари испугался и спрятал меня тут в этих кустах. I was established here thousands of years ago by Bajranath, the great grandson. Я тут живу уже много тысяч лет. Меня установил изначально правнук Кришны Баджранат. Oh, but for hundreds of years I have been in this thicket, and I am very hot and itching. Но последние несколько столетий я живу в этом кустарнике, мне так жарко, там все чешется. I tolerate the heat and the rain. Совсем некомфортно тут, и жарко, иногда дожди меня заливают. And the cold. А иногда холодно. I am suffering so much. So please, take me out and put me on the top of the hill. Тут мне нелегко выживать, конечно, поэтому я был бы благодарен, если бы ты меня достал отсюда и поселил туда, на вершине холма Гавардана. And then Madhavendra Puripadoka. Madhavendra Puripad тут же проснулся. Then he began to cry. И расплакался тут же. Oh, I saw Krishna directly. But I didn't recognize him there. И он понял, что вчера вечером у него был сакшат даршан Кришны. Он говорит, я его видел прямо своими глазами и не понял, что это он. And he began to cry. И стал рыдать просто. But then he remembered. Oh, but he told me. He gave me Agya, an order. А потом взял себя в руки, подумал, что я так веду себя тут. Кришна мне дал повеление. So he got up. Now it became morning time, and he took bath in Govindakund. Уже было раннее утро. Он вскочил, тут же пошел принял омовение в Говиндакунде. Then he went into the village and told the villagers what happened. Пошел в деревню и рассказал местным жителям о том, о своем вещем сне. He said, this kund, this thicket is nibbida, very, very dense. So bring some choppers. Он сказал, берите там всякие эти тесаки, потому что нам надо сейчас прорубить вот эти джунгли, там очень густой кустарник. And some digging instruments. Возьмите лопатки. So they brought their tools, and Madhavendra Puri took them to that kunj. И местные взяли свои инструменты и побежали вслед за Madhavendra Puri. Он повел, как во сне, он вспомнил, где вот эта кунжа была расположена, и повелся. И стали разрубать там эти кусты. And when they got through inside there, covered in straw and dust, there was very beautiful deity. И там уже в глубине этого кустарника, покрытый там соломой и пылью, они нашли прекрасное божество. Шри Гопала ки джай. Now he's known as Шринатхи. Теперь он зовется Шринатхи. Но это Гопал, божество которого нашел Мадхавендра Пури. Сейчас он Шринатхи. In Bhagavatam, Sri Krishna said, Tasmat matcharnam gostam mannatan matparigraham gope swapayogina soyam te prata ahita. When Krishna saw that the Brijvasis were suffering from the reign of Indra, then he said, oh, Tasmat matcharnam gostam, these villagers have completely surrendered to me. They are my own family members. I am their Nath. I am the, that means Prananath, the lord of their pran. So I must protect. It is my vow to protect them. Кришна в Шримад Бхагаватам говорит, когда Индра прислал дожди перед Гавардан Лилой, вот тогда Кришна сказал, эти Браджабаси, они выразили полную зависимость от меня, они считают меня покровителем, поэтому я должен оказать им всяческую опеку и поддержку, потому что для них я их прананат, я их повелитель их праной, я буду защищать их. И тогда Кришна поднял Гирирадж Гавардан. So
Madhavendra Puripad and the villagers, they were amazed when they found Krishna. И, конечно же, все местные жители несказанно удивились, когда, следуя наставлениям Мадхавендра Пури, они действительно нашли это божество Гопала. And they cleaned away the dirt and the straw, and then with some of the stronger men, Madhavendra Puripad carried him up to the top of the hill and put him on one big stone and another stone behind to support. Они почистили, очистили его от соломы, там от всякой пыли, помыли, и Мадхавендра Пури с помощью нескольких сильных мужчин они понесли его наверх, туда, на Гирирадж Гавардан, на вершину поставили там на платформочку, и один камень еще поставили сзади, чтобы была опора. So then, all the villagers, they brought many pots, hundreds of pots of cool water which had been strained from Govindakund. И тогда эти местные жители стали набирать огромные кувшины воды из озера, они ее процеживали, там от всего, чтобы она была чистенькая, фильтрованная, и несли туда на вершину Гирираджа. And Madhavendra Puri told them, oh, bring fragrant oils, bring ornaments, bring so many food preparations. И Мадхавендра Пури попросил, принесите побольше всяких там подношений, парафиналий, красивых одежд, украшений, ароматных масел, еды, боги принесите. And we'll do abhishek of Gopal and make Anukut Mahotsav. Сейчас мы сделаем абишеку для Гопала и отпразднуем Анукута Мухотсаву. So then all the Brijbasis from that village, they brought everything that they had. All their ghee, all their honey, all their butter, makan, all their yogurt, all their milk, everything. All their rice and flour and dal, everything. Эти местные, они бросились тогда бегать по домам, каждый нашел все, что там у них запасы были, топленого масла, меда, там каких-то фруктов, все, муку, рис, там все стали сносить все, что у них было припасено в кладовках, чтобы для этого праздника, чтобы сделать подношение Гопалу. So Madhavendra Puri, he massaged the body of Gopal, and then he did abhishek, and then again he massaged, and then again he gave abhishek. Мадхавендра Пури сам лично провел, вначале массировал такурджи там маслом, сделал ему масляный массаж, провел абишек, омыл, снова сделал массаж, снова омыл Гопала. And Gopal became all very glossy, shining. Засиял, такой был довольный, свеженький, So then he gave him beautiful silk cloths and ornaments. Потом Мадхавендра Пури нарядил его в красивую шелковую одежду, там одели украшения. And they brought all the preparations and put them in front of him, and it covered the whole top of the Govardhan hill in that area. Вот эти жители этой деревни, они все стали к этому времени сносить разные блюда, все то, что она готовила, и расставлять эти подношения прямо по всему холму. And then Madhavendra Puri party offered the bhog. Мадхавендра Пури стал предлагать богу. And Gopal, he accepted everything. Гопал все принял. But still everything was still there. Но он сам все поел и оставил все еще другим. Others could not see, but when Madhavendra Puripad was remembering his mantra, then he actually saw how Gopal was tasting everything. Жители деревни этого не видели, но Мадхавендра Пури, когда он делал подношение, пометовал мантру, он видел, как Гопал реально кушает все. Атмалукаите Кришна нанаяткари татапитахара бхатта джанетахари. Even though Krishna hides everything from ordinary people, he cannot hide from his pure devotees. And Madhavendra Puri saw the mystery how Krishna was taking all the preparations in that Anukut Mahotsav. То есть Кришна всегда скрывается от обывателей мирян, и он может все спрятать, но он не может сам спрятаться и не может ничего скрыть от своих чистых преданных. Поэтому Мадхавендра Пури видел, как Гопал кушал. So then, after the bhog was offered, there was arti. После того, как Гопал поел, провели арати. And everyone sang. И все пели Харинам Санкиртану. And then local people, every family in Braja, they came and donated one cow. А потом все семьи в Браджабасе стали давать коров. То есть каждая семья пожертвовала одну корову. So now Gopal had his big herd of cows. То есть каждая семья подарила одну корову Гопалу, теперь у Гопала было собственное стадо. The merchants in Mathura are very rich. When they heard, they came and they bought so much gold and jewels. Все эти купцы, торговцы Матуры были очень состоятельными, когда новости разошлись до Матуры уже, что проявилось божество Гопала, то те принесли всякие украшения дорогие, подношения для него. Very soon a temple was built around Gopala. Вскоре уже было собрали пожертвования, построили храм для Гопала.
And the other villages, they said, oh, that village made Anukut Mahotsav. We also want to make Anukut Mahotsav. Другие деревни подумали, но эта деревня, они все проспонсировали, сделали этот праздник Анукут Махотсава, мы тоже хотим поучаствовать. So under the guidance of Mother Bhagavati, organized it, one village every day would make a huge Anukut Mahotsav. Big mountain of bhog offered to the Gopa. И по очереди каждая деревня вызывалась вот предоставить вот этот пир для Гопала, и под руководством Мадхавендра Пури каждый день проходил праздник Анукута Махотсава. And this was going on for months. You can imagine Anukut Mahotsav every day. Представьте, вот это, если каждый день у нас Анукут Махотсава, это длилось несколько месяцев. And so now Gopal was happy, and all the Vrajavasis were happy. Отдохнул, пришел в себя, теперь Гопал был счастлив, все Vrajavasi были счастливы. If anyone came to have a darshan of Gopal, at once all their cares and worries would just evaporate. Он был настолько прекрасен, кто бы ни приходил на даршан, тут же он становился вообще безмятежным. Все беспокойства и волнения оставляли сердце человека. So, this huge festival, the first festival was completed just in one day. И вот этот долгий праздник, вот этот большой фестиваль, который мы описывали, он за один день прошел. How such a huge festival with all the abhishek and all of the offerings that could go on, all the clothing and ornaments and the goshala, everything, how it could all happen in one day from when Srinathji was discovered? Until the completion of the Anukut festival, no one could understand. То есть на самом деле это как невозможно, как все уложилось в один день с момента утром его нашли там в кустах, и за один день там у него уже и стадо коров появилось, и все подношения, и там огромный пир был сделан, и все был наряжен, мыт, и все его почтили. То есть так никто не понял, как это столько всего уложилось в один день. But Madhavendra Puri part could understand. Madhavendra Puri понял. Yada Sakshishu Pura Atmana Paro. Just like when Sri Krishna appears in this world in his avatar, he never interacts with the external energy. So if there are even worldly persons there, then his internal potency, Kriya Shakti, takes over the Kriya Shakti of the material energy and also controls them. So when the Supreme Lord comes in this world, everything around him now it becomes under the control of the internal potency. То есть когда Верховный Господь приходит в этот мир, он никогда не вступает в взаимодействие, не контактирует с материей. То есть даже если его видят обыватели, то есть в разных лилах Кришны, когда они проявлены на земле, очень много недуховных личностей, но что происходит, его духовная энергия, его крия шакти, она берет в свои руки вот эту материальную крия-шакти, накладывается на нее, и все происходит, действие вокруг. То, что касаемо Кришны и участных преданных, это уже руководит всем сварупа-шакти. So the lila is perfect. То есть лила всегда безупречна Кришны, там нет контакта Even с материей. Involving those who are ignorant. Даже если в ней участвуют какие-то полные невежды в этих лилах. So in the same way, when Srinathji appeared, then, by his potency, the whole festival went on like a miracle. But even persons who were ignorant, they could not understand how they were being used to manifest it. То есть, и так как Виграха, Гопал, он не отличен от Кришны, когда он проявился, то тоже вся его духовная энергия стала дирижером всего происходящего, и все участники, даже сам невежды, они не понимали, как они были задействованы. So, в этих лилах и в служении Гопалу. Bhakti is like this. Bhakti вот так, это мистический процесс. We are not the doers of the service. Мы марионеты, мы не действующие тут, мы инструменты. Krishna's internal potency manifests everything. То есть энергия Кришны внутренняя, она все являет. I remember when I was with my Gurudev. Я вспоминаю, когда я был со своим Гурудевом. We would land in some place from airplane. Иногда мы прилетали куда-то, приземлялись. And then he would say, oh, Prepurojan. Гурудев был прям Прайоджан. I want you to make a drama. Я хочу, чтобы ты сейчас спектакль организовал. What drama, Gurudev? Гурудев, какой спектакль? The whole life of Raghunath Das Goswami. Я хочу, чтобы ты поставил постановку о жизни Рагхунатха Даса Госвами. Yes, Gurudev. Хорошо, Гурудев. When? Когда? Tomorrow. Завтра. Yes, Gurudev. Хорошо, Гурудев. So then, writing. Начинал писать сценарий. Could be writing the script. Пишу сценарий. And then, like a miracle,
Oh, I need some costumes. И потом думаю, так, мне нужны костюмы, там наряды какие-то. I need musicians. Музыканты. Does anyone have stage lights? Там бутафория нужна, какие-то подсветка для сцены. Есть у кого-то? Does someone have curtain scenery? Занавес нужен, какие-то декорации, задний фон. Oh, Prabhu, so then someone will come. I am professional makeup artist. Вдруг кто-то подойдет, так я профессиональный визажист. And from musicians, makeup artists, stage builders, everyone came, all the players. Вдруг ниоткуда появляется там актеры, визажисты, я там музыкальный постановщик. And then the next evening, оркестр. Yeah, orchestra, yes. Then the next evening, such a professional drama just manifested. И вдруг на следующий день у нас такая профессиональная уже вся команда, постановка, драма для Гурудева. I wrote all the parts for all the players. Я написал сценарий, все роли для всех актеров. But I had no time to write. I played the role of Raghunatha Goswami. Сам я собирался играть. I had no time to write that part or learn it. Сам собирался играть Рагуната Дас Госвами, но времени себе уже написать роль не было или там. So I was just making up as I go. То есть я уже спонтанно придумывал на ходу. I learned something from Gurudev. То, что я знал от Гурудева. So whatever prayers of Raghunatha Dass Goswami and teachings I knew, then I put it. То есть я импровизировал уже прямо в день, уже по ходу дела, там все молитвы Рагунатха Дас Госвами, которые я выучил от Гурудева, то, что я знал про его Дживан-чаритру, про жизнь. In such a beautiful way, everyone was weeping. Все так красиво проявилось, что все рыдали. One person fainted and became unconscious. В обморок упал. Taken to the first aid. Там одного скорая увезла, потому что он вообще упал без сознания. Because actually his guru was very ill and having the illness past times at that time and was about to pass away. And when he saw the passing away of Raghunatha Dass Goswami, he was identifying with that. То есть человек еще инфаркт не случился одного преданного, потому что он смотрел спектакль, и когда была сцена, что Рагунатха Дас Госвами уже готов покинуть мир, а духовный учитель этого человека тоже был уже на грани ухода. И это его так взволновало, что его действительно увезли на скорой. Сила Гурудев said, this was not a drama, this was a спорти. А Гурудева просто сказал, после этого был не спектакль, это было спорти. The spiritual world has manifested here today. Гурудева сказал, сегодня мы с вами все заглянули в духовное измерение. And Gurudev was crying. Сам Гурудев рыдал. Now I realize, actually I didn't do anything. О чем я говорю, что я понимаю сейчас, что я вообще ничего там не сделал. Only where there is a pure devotee, then if someone, they have just some little inclination to serve, then at once they become caught up in the internal potency, and the internal potency is doing everything. Потому что чистый преданный, где бы он ни появился, он как вихрь, как воронка, сварупа шакти. И любой, кто готов стать хоть маленьким инструментом, для такого чистого преданного, его тоже подхватывают вот этот вихрь сварупа шакти, и все получается. То есть если начинаешь действовать искренне, исполняя волю чистого вайшнава, все как-то удивительно гладко получится. When you come to any mart or any bhakti festival, don't be tatastha. Neutral. Поэтому, когда вы участвуете в каких-то духовных мероприятиях или присоединяетесь к ашраму, матху, или приходите на фестиваль, то не оставайтесь нейтральным, как сам в сторонке, сам по себе, татастха. Татастха бхав, neutrality is the deadly enemy of progress in bhakti. Вот это нейтралитет и вот эта пассивность какая-то, прохладца в отношении бхакти и всего происходящего, это просто злейший, лютый враг для бхакти. Don't be like a tourist. Потому что вы же не турист, не пришли поглядеть. Виджатия, виджатия, outsider. Ты просто, вы же не чужой. We have to have mata. Потому что как свои приходить, то есть чувство мамы, ты, это все мое, и все, что происходит, я к этому причастен, и это все мне дорого. Oh, my Gurudev, my Parampara, my Krishna, my Mahaprabhu Sankirtan. То есть понимаешь, это все мое, это все мой фестиваль, мой Гурудев, моя Гуру Парампара, мои Радха и Кришна, мой Читания Махапрабху. I will not stand around waiting for someone else to do what needs to be done. I will look and do it myself. То есть вы как собственник тоже будьте активный участник, что видите, что-то надо, чтобы сделать, не ждите, что это кто-то сделает. Сами бегите и делайте. And when a person has this mood, then they can feel
that the internal bones is coming and taking over and doing everything. И попробуйте, если получится искренне вот первые шажки сделать, вы увидите, как вас подхватит потом вот этот вихрь сварупа шахти, и вы будете летать, вам будет легко и радостно. So Krishna said, Mahamanastu Mampata Daivim Prakritim Ashritaha. The great souls are under the shelter of the internal potency. Krishna объясняет, что великие души находятся под покровительством моей внутренней энергии. So when we take shelter of pure devotees, then we also become Daivim Prakritim Ashritaha. То есть, если чистый преданный под покровительством духовной энергии, если мы берем покровительство чистого преданного, принимаем, то тоже автоматически находимся под этим зонтиком Сварупа Шакти. So Chaitanya Mahaprabhu is giving the example of this huge festival. Happened just in one day, it was a miracle. И вот Махапрабху поделился со своими спутниками вот этой лилой об этом удивительном волшебном празднике, что огромнейший фестиваль прошел всего за один день там. Very beautiful service with six artis every day was taking place there for Sri Gopal for 2 years. В течение двух последующих лет шли таким помпезные шесть арати в день, то есть такой высокий стандарт был поклонения Гопалу в этом храме. And then one night in a dream. Но потом через два года во сне. Madhavendra Puripad, he saw Gopal. Madhavendra Puripad увидел во сне Гопала. Gopal said, Oh Madhav, my body is still hot. Гопал стал хныкать во сне. Он говорит, Madhav, мне все жарко. I need some very nice Malaya Chandan. Мне все равно Sandalwood from the Malaya Hills. Некомфортно, тело горит, продолжает гореть. Я думаю, мне поможет сандал из малайской сандаловой рощи. So go to Jagannath Puri. Иди в Джаганатхапури. You can get some of this very good chandan there, and then bring it back and smear it all over my body. Приобрети там хороший качественный сандал и вернись и умасти все мое тело сандалом, чтобы мне стало прохладно. Though Madhavendra Puri was quite old, more than 75 years old. Madhavendra Puri уже было за 75 лет в то время. He woke up. Он проснулся тут же. And he told the pujaris everyone what to do while he was gone. Дал наставление. So that Gopal's service will go on, and he set off. Дал наставление пуджари. Walking from Govardhan to Jagannath Puri. Оповестил там всех, что делать во время его отсутствия, как проводить дальше пуджи, поклонения, а сам пешком отправился с Говардана в Джаганатхапури за сандалом. And he was so happy to do this service. И он это радостно делал, то есть он отправился не как-то понуро, а вдохновленный этой просьбой Кришны, он пошел добывать этот сандал. Why did Krishna do this? Почему Кришна такой запрос сделал? Because Krishna has one very beautiful quality. Потому что у Кришны есть одно удивительное качество. Гунапатастейпи гунавимартум. Actually, he has unlimited qualities. You may be able to count every particle of dust in the world, or every flake of snow, or you may be able to count every photon emanating from the sun, but you still would not be able to count Krishna's qualities. На самом деле у Кришны бесконечное количество, бесчисленное количество качеств. Вы можете пересчитать все снежинки во Вселенной, вы можете пересчитать все пылинки в этом мире или там все фотоны, исходящие из лучей солнца, но вы никогда не перечислите все качества, трансцендентные гуны Шри Кришны. So one quality of Krishna is that he has lala and icha. Но одно из качеств Кришны, что проявлено, это лала на ича. Лала на ича, that means лала на ича. Лала на ича. Лала на ича, то есть лала на ича. Ича means desire. Ича это желание. And лала на is what you do with a little child, you pamper them. Лалана то, что вы с младенцами делаете, вы балуете их. So Krishna has lala nitya. Вот Кришне хочется, чтобы его баловали. He wants to be pampered by his devotees. Чтобы преданный ухаживал, там щукался с ним, всячески его баюкал и вот так баловал. With a very sweet and innocent and sincere face, he was like, can you just get me that best chandan and smear it? С такой улыбкой, с такой просьбой, ну, пожалуйста, раздобудь для меня хорошего сандала и просто умасти меня, ну, мне жарко. Why does he do this? Почему он так поступает? Because it gives ananda to his devotee. Потому что эта радость приносит его преданному, ананду дает. Because he's bhakta vatsala.
very, very affectionate to his devotees. Кришна же обожает своих преданных, он бхакта ватсала. So, can you massage me? Can you give me sandalwood paste? Like this. So, he has this halal nature, and by this, he's very affectionate, giving bliss to his devotees. И вот этим, являя вот это желание, чтобы его побаловали, он на самом деле предоставляет возможность задействовать своего преданного в служении, в таком близком. Сделай мне массаж, умасти меня ароматным маслом, покорми меня. И преданный получает огромное духовное благо и ананду. Удвджи said, Ким читра мачута тавайта дасвейша банду, дасвейша нанга шаранейшу ядатма саттвам, я рочаят сахамрига, Swayam Ishwaranam, Srimat Kirita Parapirita Parapitaha. He said, it is not surprising that Krishna makes himself the Atmasat of his surrendered servants. Uddhava говорит, неудивительно, что Кришна становится Атмасат для своих преданных слуг. What does Atmasat mean? Что значит Атмасат? Shakti buddhihin avyati din koramore atmasat. O Gurudev, I have no intelligence and knowledge. Make me atmasat. Gurudev, я неразумный, у меня нет никаких знаний, сделай меня атмасат. Etin takur godyaki koyachin atmasat. Etin charnat bandhan tinimoranat. Srila Krishna's Kaviraj Goswami said, what is a Gaudiya Vaishnava? That is that person whom Govinda, Gopinath and Madan Mohan have made them Atmasat. Srila Krishnadas Kaviraja Goswami говорит, кто такой Гаудия Вайшнав? Он говорит, это тот, которого Мадан Мохан, Говинда и Гопинатха сделали Атмасат. So Atmasat means to Krishna or to Gurudev. Or make me Atmasat, that means that I belong to you. То есть, сделай меня своим. Атмасат по отношению к Гуру или Кришне – это просьба, сказать, присвой меня себе, пожалуйста. Let me have no independence from you. Просто сделай меня полностью своим, чтобы у меня не было никакой независимости от тебя. I am fully dependent on you. Я хочу быть полностью зависим во всем от тебя. And may my heart be your heart. И чтобы моё сердце. Our heart should be one. И то есть возьми моё сердце, чтобы оно стало одним сердцем, стало твоим. This is Atmasat. The disciple wants to be like this towards the Sri Gurudev. Это принадлежность Шри Гуру. Ученик жаждет принадлежать своему гуру, чувствовать, что гуру действительно принял его как свою собственность. But Uddhavji is saying the opposite. Но Удава говорит нечто другое, обратное. Ким читрама чута Tavaita dasesha bhando, dasesha nanya sharneshu yadatma sattvam. We think of the devotee being made atmasat to Krishna, O Guru. But Uddhavji is saying, O Krishna, you make yourself atmasat to your devotee. Мы обычно думаем о слове атмасат, словосочетание в контексте преданного, чтобы он принадлежал гуру или Кришне. Но тут Удава прославляет Кришну, говорит, ты становишься атмасат по отношению к своим преданным, преданным слугам. That's why the deity is not moving. Поэтому божество неподвижно. Means, oh, I belong to you. То есть Кришна выражает эту зависимость. Кришна говорит, я твой, я вот завишу полностью от тебя. I am completely dependent on you. Я беспомощен, я завишу, ты все должен сделать за меня. I have no independence from you. У меня нет независимости. You are my heart. Ты мое сердце. So, Sri Gopal, he has such feelings for Madhavendra Puri. И Гопал, Шри Гопал, он испытывает такие чувства атмасата по отношению к Мадхавендра Пури. I cannot go to get the chanda, you get it. Я не могу так далеко отлучиться за сандалом, ты сходи, принеси мне сандала. So, Uddhavji is saying that it's not a surprise that Krishna becomes atmasat to his surrendered devotees. И Удава говорит, нет ничего удивительного, что Кришна становится таким, хочет принадлежать своему, на самом деле принадлежит своему чистому преданному. He's so powerful that all the great demigods, like Brahma and Indra, they're cleaning his footstool with the jewels on the crowns of their heads. Кришна настолько могуществен, что великие деваты Брама, Индра и другие, они эту пыль стирают с табуреточки, на которой подставки для ног Кришны самоцветами на своих золотых коронах. But Krishna is so pure.
Кришна настолько чист. He is so simple. Он настолько простодушен и чистосердечен. That he is not pleased by this cleaning the footstool with the crown jewels. Он настолько простой, на самом деле, и настоящий, что его это не радует, то что там какую-то пыль ему сметают с табуреточки. Я Роджер Сарамига, He's pleased even by the animals in Vrindavan. Его радуют простые радости. Его радует увидеть зверушку в роще Вриндавана. He's pleased by the cows mooing. Он радуется, он видит корову мычит. Он ему радостно. Бушей гобриш онкотасу титам маунам видасейсатам. Rishis can offer thousands of prayers from the Vedas, and he does not come. But when Shyamali, Davali, and the other cows of Vrindavan go, ooh, then Krishna, I am coming, and runs them. Там тысячи риши могут призывать его вычерпными молитвами, и Кришна просто пропустит мимо ушей. А если кто-то из его коров там замычит, застряв в кустарнике, Кришна тут же бросится на помощь там, или корове, если она соскучилась по нему. He's a boy playing in the forest. Ребенок, мальчик, играющий в лесу. When he plays his flute, he's pleased by saying the peacocks spread their feathers and dance. Ему нравится, когда он побуждает павлинов танцевать и трясти хвостами игрой на флейте. Вот его это радует. He's playing with parrots. Он играет там с этими попугайчиками и гладит их. Even when he takes his flute, he thinks, oh, what key will I play it? Даже... And then when a bumblebee says, thank you. Он даже берет... I play Sarigama the fifth note. Берет, подносит кустам флейты, думает, в какой ноте сыграть, и услышав жужжание шмеля, он принимает подсказку, говорит, а, хорошо, сыграю в пятой ноте, в па. So, see Krishna, in Gita he said, Патрам пушпам палантоям йоме бхакта прияцати тарам бхакту паритам ашнами праятатмана. If you give me a leaf, a fruit, a flower, or some water, what does this mean? Лаланича, what you can pamper me. Give me some fruit, give me a leaf, something. Когда Кришна говорит Гите, что если вы мне дадите там немножко, вот листик, плод какой-то, там цветочек, воду, что это просьба, вот побаловать его, ну позаботьтесь, сделайте что-то для меня. Put one flower on my right ear. Ну, украсьте ухо, воткните цветочек за правое ухо мне. Like this. And Krishna has his lalanicha because he is completely given himself to his devotee. And he just wants to give them a chance to experience the bliss of his service. То есть он испытывает лаланаичу, потому что он хочет предоставить возможность своему преданному служить себе и дать вот эту ананду преданному. Он делает себя зависимым полностью от преданного. So Madhavendra Puri, he set off going to the south. Madhavendra Puri отправился на юг за этим сандалом. On his way, he came to Shantipur. По пути он зашел в Шантипур. There was one young man staying there. В то время там жил один юноша. Named Kamalakanta. Kamalakanta. Do you know him? Вы знаете Kamalakanta? So now that young man, seeing Madhavendra Puri, he was overwhelmed, and he begged, "Please accept me as your disciple." Этот юноша, увидев Madhavendra Puri, взмолился о том, чтобы получить у него духовное посвящение. Madhavendra Puri mercifully initiated him, and later he became the great Advaita Acharya. Madhavendra Puri милостиво дал инициацию, и позже мы знаем эту личность как Адвайту Ачарью. So then he continued. And as he was going south, before he came to Puri, he also came to Ramuna. И позже, и он отправлялся в Пури, по пути тоже зашел в Римуну. And there was the temple of Gopinath. И там находился храм Гопинатха. When he saw Gopinath, he was overwhelmed with bliss. Madhavendra Puri, увидев, получив даршан Гопинатха, он был настолько сражен его красотой. He saw the pujaris were serving in a very nice way. И он наблюдал за тем, как пуджари с любовью служил Гопинатху. So he spoke with one of them. He said, "What kind of preparations do you make for Gopinath?" Он стал расспрашивать пуджари, а чем вы кормите его, какие его любимые блюда у Гопинатха? The pujari said, "Oh, in the evening, every day, we offer 12 pots." Of a special kind of kheer called Amrita Keli. And there's no bog like this anywhere in the universe. Пуджария стал хвастаться, сказал, вечером у нас специальный ритуал, мы ему предлагаем 12 горшочков с Амрита Кели, это особенная разновидность сладкого риса.
И вот нигде в мире такого вкусного кира вы не найдете, как Гопинат кушает И вечером Мадхавендра Пури наблюдал за тем, как Пуджари понес поднос с этими 12 горшочками с кира для Гопинатха. I wonder what it tastes like, because if I knew what the ingredients were, then I could try to make this for my Gopal. Ему стало любопытно, он думал, вот надо выведать рецепт, мне интересно, вот какой вкус у этого кира, потому что я бы, если научился делать, я бы своему Гопалу предлагал на Говардане. Then he realized, oh, I had a desire to taste the bhog before it was offered. Shri Vishnu. А потом вдруг он спохватился, ему стало стыдно. Он был, как я смею вообще фантазировать об вкусе этого кира? Это еще Бога не предложенное Господу. Очень, не, ну, вообще неправильно я поступил. And feeling that he'd made an offense, he left. То есть он расстроился. Went out to the town and sat down in the place where the market was. Он расстроился, подумал, что это совершенно нехорошо я себя веду, что у меня за умонастроение. И понуро он покинул храм, ушел где-то, сел на обочине воспевать джапу. No one was there, it was night. Там никого не было, уже наступила ночь, поздний вечер, там он сел один. Sat and he was chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama Hare. И он сидел, воспевал Харинаму. So the pujari, he put the Gopinath to rest. And then the pujari also went to rest. Пуджари уложил, ну, Гопинатха спать, закрыл там алтарь, но и сам пошел тоже спать. Then, while he was asleep, Gopinath came in the dream of the pujari and said, "Oh, I have taken one of the pots and hid it behind my curtain. So there are 12, but you only took 11, but you did not notice I have hidden one." И когда Пуджари заснул, Гопинат пришел к нему во сне и говорит, знаешь что, я украл один кувшинчик с рисом, я его оставил себе. Ты унес, ты приносил 12, унес только 11, потому что один я припрятал там к себе за шторку. So I kept that for my devotee Madhavendra Puri. Я припрятал этот рис для своего преданного Мадхавендра Пури. He is in the marketplace, take it to him now. Он сейчас там на улице у базара сидит, ты отнеси этот кир ему. So then that pujari, he woke up and quickly took a shower. Пуджари проснулся, быстро принял омовение. And tilak. Нанес тилаку. And then he went into the deity room and he moved the curtain and there was one pot. Пошел быстро в алтарь, отодвинул занавесу эту и действительно увидел кувшинчик. He was amazed. И удивился. So then he took the pot and he went out to the market. Думал, ничего себе. И побежал, взял этот кувшинчик со стороны. And he was running out. Побежал на улицу туда, в базар. Oh, Madhavendra Puri, Madhavendra Puri. Is someone here called Madhavendra Puri? Стал вообще во весь голос там кричать ночью. Мадхавендра Пури, тут есть Мадхавендра Пури. Ищу Мадхавендру Пури. Madhavendra Puri. Oh, I am Madhavendra Puri. Услышав свое имя, Мадхавендра Пури откликнулся. The Pujari said, "You are the most fortunate person in all the three worlds." Пуджари так взбудораженно продолжал кричать, "Да вы самая удачливая душа в трех мирах." And he gave Dandavat Prabhu. Стал кланяться Мадхавендре Пури. Madhavendra Puri, what happened? Мадхавендра Пури не понимал, что происходит. Then he took out the pot of. И Пуджари достал этот кувшинчик с рисом. Said, "Gopinath has stolen this for you." Он сказал, "Гопинат лично вот это оставил вам." Then Madhavendra Puri was in ecstasy. Мадхавендра Пури так обрадовался, уже такой экстаз. He honored the kir. Почтил этот кир. And then he washed the pot. Помыл кувшинчик этот. And then he broke the pot into small pieces and wrapped it in his cloth and kept it with him. And then from that downward, he used to eat a small piece every day, and he would feel as if he was tasting that kir again. Раскрошил этот глиняный кувшинчик в пыль, то есть в крошечный там порошок, и потом спрятал, замотал там платочек, и каждый день потом своей жизни он по пылинке вот этого кувшинчика еще ел как Махапрасад. He thought, "Oh, in the morning, everyone will find out, and big crowds will come around me." He didn't want the partition of the fame and reputation. Он подумал, наверняка сейчас Пуджари всем расскажет, и к утру уже огромные толпы будут знать, что я Мадхавендра Пури, которому Гопинат оставил рис, поэтому говорит, я не хочу этой партишки, почестей каких-то. Not like a materialistic person. They are running after partition, name and fame. То есть все наоборот, вайшнав убегает от почести, а обыватель бы наоборот, сам я вон тут сижу, почитайте. Мадхавендра Пури was running away, so he ran all the way.
to Jagannath Puri. А Мадхавендра Пури решал убежать от этой славы, и он убежал до самого Джаганнатха Пури. But when he arrived there, there were crowds of people. Но когда он пришел, and they were honoring him because the news had already arrived. Но в Джаганнатха Пури уже. So, and this is the nature of a pure Vaishnava. Though they run away from Pratishtha, but they cannot escape. It comes. But their Pratishtha is transcendental, arranged by Krishna. It is not like material Pratishtha. Material Pratishtha, Jade Pratishtha, Sukra Vista. Material Pratishtha is like the poop of a female pig. То есть он убежал в Джаганнатха Пури, но все равно было поздно, потому что толпы людей уже знали, они уже получили новости из Римуны, и там его встречали с почестями. То есть вы понимаете, что это Пратишта находит Вайшнава, но это трансцендентная Пратишта, это Кришна устраивает, прославляет своего преданного, а Пратишта материалиста это просто испражнение свиньи. So, женской. When the heart is impure, when the heart is impure, then we want to dive in that. То есть когда у нас грязное сердце, там головой вперед хочется в эти испражнения занырнуть и там купаться. And then when we are covered in all these bad smelling things, и когда это вонючее уже на нас, а нам кажется, что все хорошо, мы. Oh, these devotees have recognized me. Смрадом покрыты, а мы думаем, меня признали. Он кланяется всем. But the fame of a pure Vaishnava is transcendently fragrant. Но Пратишта слава чистого Вайшнава, она ароматна и трансцендентна. So when he arrived there, he told the servants of Lord Jagannath what that Gopal had sent him to get some chandan. And then they wanted to serve him. So they arranged about 80 pounds of sandalwood. И когда Мадхавендра Пури прибыл в Джаганнатха Пури, он рассказал слугам Джаганната Севакам, что Гопал послал его за хорошим сандалом, и они обрадовались, тут же решили послужить ему и дали ему где-то там 40 килограмм с чем-то качественного сандала, дерев, брусков. It was very difficult to travel with expensive sandalwood in those days because there were very small states all over India, and everyone had a border, everyone wanted to charge a tax. Especially the Muslims, if you went through their kingdom, they would take their tax. Высококачественный сандал был ценностью, и если ты путешествовал через, ну, долгие расстояния, так как было много этих княжеств, царств там, то каждый на границе пытался взять пошлину, что там груз какой-то перемещаешь. Особенно мусульмане любили там обложить всех налогом. But still, Мадхавендра Пури set off carrying the heavy sandalwood, and on his way back again he arrived in Рамуна. Но все же он взял весь этот груз тяжелый, столько 40 килограмм, и отправился обратно к Гопалу, но по пути он зашел в Рамуну. Снова посетить Гопинатха. And at night in Рамуна, then Gopal came to him in a dream again. И там он остановился на ночлег в Римуне, и ночью пришел к нему Гопал во сне. He said, oh, I have already received this chandan. И сказал, я уже получил чандан. Because I am not different from Gopinath. Потому что я не отличен от Гопинатха. So now I want you to grind it up every day, and you can cover me in this chandan. То есть, так как я не отличен от Гопинатха, то давай ты каждый день там натирай сандаловой пастой и умощай Гопинатха, и я буду чувствовать эту прохладу. And then my body will become cool again. Because I am not different from Gopinath. Так как я и Гопинат не отличный, и я наконец-то испытаю эту долгожданную прохладу на своем теле от сандаловой пасты. So then Madhavendra Puri Pad woke up and with some other associates there, the servants of the deity, began to grind the chandan, and every day completely covered Krishna with sandalwood paste. И тогда, проснувшись, Мадхавендра Пури там поговорил с пуджари храма Гопинатха, и вместе они стали натирать там много-много сандаловой пасты и с ног до головы умощать виграху Гопинатха каждый день. And he did this every day until it was all finished. И пока вот не стерли все эти бруски, вот эти килограммы, он продолжал так служить этим сандалам. Chaitanya Mahaprabhu told his associates, why did Gopal tell him to bring the sandalwood paste to Braja and then change his mind? И Махапрабху сказал спутникам своим, спросил, почему Гопал так послал Мадхавендру Пури вначале туда, в Джаганнатха Пури, чтобы он принес ему сандал, а потом он передумал. Because the various kings who were at war with each other in between Orissa and Braja,
they would try to take tax and they could make many problems for Madhavendra Puri. So Krishna himself didn't want his devotee to face those difficulties. So he decided, oh, you give me the sandalwood paste. Потому что Кришна не хотел причинять беспокойство своему преданному, зная, что все эти враждующие цари и там все эти таможни на границах, что они будут все время там теребить его, требовать пошлину или может там как-то наказывать его, и он не хотел удручать своего преданного. И поэтому сказал, отдавай это все Гопинатху, и я буду принимать. Мабусадьяха прайма базахая пракатахаила сейванги каркари джагараттарила. Sri Gopal appeared. Why? Because he was controlled by the love of Srila Madhavendra Puri. And now because Madhavendra Puri Pada made him manifest in this world, by accepting everyone's service, Gopal is delivering the whole universe. Гопал пришел, призванный любовью Мадхавендра Пури, и так как он проявился, теперь, принимая подношение от всех, он спасает весь мир. In this way, the Mahaprabhu was glorifying his Paramguru. И Махапрабху прославлял таким образом в этой катхе своего Парамгуру Дева. Then Mahaprabhu said, Madhavendra Puripad used to sing a very beautiful verse. Махапрабху сказал, Мадхавендра Пури любил один стих. This verse is actually the poetic manifestation of the Madhurya-maya Upasana. Он явил этот стих удивительный, который является проявлением Кевала Мадхурья-майи Упасаны. Mahaprabhu said, only three persons have tasted the depth of rasa in this verse. Только трое вкусили глубину расы этой поэзии. Sorry, Krishna's Kaviraj Goswami. Это Кришна Дас Кавирадж Госвами. Who are they? Radharani herself, because this verse was spoken by her. Это была сама Радарани, потому что она произнесла эти слова. And then the second person who released it was Madhavendra Puri. Madhavendra Puri был второй, кто вкушал расу. And the third one was Krishna in the mood of Radhika Chaitanya Mahaprabhu. И третья личность это сам Кришна в настроении Радики, Шри Чайтанья Махапрабху. So no fourth person has completely relished this verse. Никто другой, кроме этих троих, полноценно не мог вкусить расу этого стиха. Mahaprabhu said this verse itself is like chandan. Just as when you, the more you rub chandan, the more the fragrance comes out. The more you remember this verse, the more the nectar of rasa and many meanings come out. Махапрабху говорил, сравнивал сам этот стих с сандалом. Он сказал, чем больше трешь сандал, тем больше аромата он источает. И вот чем больше ты вдумываешься в этот стих, тем больше аромата трансцендентного расы ты чувствуешь. And Mahaprabhu began to recite that verse. И Махапрабху произнес этот стих. But he could not even say the whole verse. Он не мог выговорить все слова этого стиха. Said, Айдин, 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 and became mad. Он смог только сказать Айдин, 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 и обезумел вообще. He jumped up and began to run around. Стал подпрыгивать высоко, бегать кругами. And then he fainted. И грохнулся плашмя на землю. Why? What is it that was moving his heart? Что так завело сердце Махапрабху? When his heart was touched by this verse. Что в этом стихе так затронуло его сердце глубоко? Ай дина даяданатхе матхураната кадавалокшасе ридеянтрамалокакатарам дайта брамьяти ким каромьяхам. This is the expression of Radhika's Mohanakya Mahabhav separation from Sri Krishna when he went to Mathura. Эти слова выражают настроение Mohanakya Mahabhava, настроение чувства разлуки Шримати Радики, которое она выразила как после того, как Кришна покинул Вриндаван и отправился в Матхуру. When Sri Krishna went to Mathura with Akrura. Когда после того, как Акрура увез Кришну в Матхуру, then Shrimati Radhika can barely stay alive. Радика едва выживала день за днем. Sometimes she would faint and become unconscious, and her sakis, they were taking a cotton under and holding it beneath her nose to check if she's still breathing or not. Иногда ей было так плохо, так больно, она просто падала в такой глубокий обморок, саки не были уверены, она жива или мертва, то есть они рвали ниточку от одежды, представляли к ноздрям увидеть, шевелится она или нет, дышит ли Радика. But once, when she came back into sense, she said,
О, мои dear Сакис, Лалита и Вишака. Однажды после очередного обморока, когда Радика пришла в себя, она сказала подругам: О, Лалита и Вишака. I had a very inauspicious dream. Мне очень плохой сон, такой дурной сон приснился. I dreamt that Акрура came to Braj and took Krishna away. Мне приснилось, что Акрура приехал во Врач и увез от нас Кришну. The Сакис realized that Радика was thinking that Krishna's leaving was a dream. But now she was feeling some relief because of that confusion. They could not break the news to her that it was not a dream. So they had to play along with it. И Саки тут же оценили ситуацию, не поняли, что Радика вот в таком полубредовом состоянии, что она списывает это все на сон, но ей легче, что она хотя бы думает, это все, это не так. И они не рискнули ей объяснять, что это не сон, что действительно Кришны больше нет во Врадже. So Lalita, to keep her from fainting and becoming in more pain, the leader said, "Yes, let's go and look for Krishna. I think he's at Govardhan." И чтобы как-то успокоить Радику, сдержать ее опять от обморока, она сказала: "Да, давай пойдем, найдем Кришну. Он где-то на Говардане, по-моему." So now Radhika had some asha, some hope in her heart. И тут появилась эта надежда в сердце Радики, Аша. Gradually, as they were going to Govardhan, they came near Sakhistali. И пока они шли по Говардану, они дошли до Сакхистали. Who lives in Сакхистали? Кто живет в Сакхистали? She who shall not be named. Тот, чье имя не произносится вслух. So Radhika, she looked at Govardhan Hill, and there she saw, oh, there's Chandravali. И Радика взглянула на Говардан и увидела издалека, что там стоит Чандравали. And she approached Chandravali. И Радика подошла к Чандравали. She said, oh, Chandravali. Your arms have become fragrant from constantly embracing Shyamasundara. И Радика сказала, твои руки стали ароматными, пропитавшись ароматом тела Шьямасундары, потому что они снова и снова его обнимали. Please make me fortunate by giving me your embrace. Поделись этой благой удачей, обними меня и передай мне эту радость. When all are meeting, some Rasa, Sringa Rasa personified, makes enmity between the different groups of gopis. But in separation, then that disappears. Otherwise, they have no enmity in their hearts towards each other, hostility. Only Sringa Rasa itself makes it appear to increase the rasa from time to time. Это нюансы динамики психологических вот этих взаимоотношений между конкурентными группами гопи. То есть когда Кришны нет, у них нет никакой враждебности, никакой ревности. То есть Радика просит Чандравали обнять ее. Но когда Кришна где-то рядом, то появляется эта конкуренция, потому что это сама олицетворенная према, то есть Шринга Раса олицетворенная, она просто создает вот эти вот эту конкуренцию, чтобы все было интереснее, как-то пикантнее. Вот тогда они начинают ревновать, соперничать, как-то там друг другу мешать. На самом деле у них нет этого в обычном состоянии, таких чувств друг к другу. So then Radhika went to embrace Chandravali, but Lalita stopped her. Радика потянулась к Чандравали, чтобы обнять ее, а Лалита преградила ей путь. Why? Because she didn't want Radhika to be harmed. It was not Chandravali, she was seeing her own reflection in the jewels of Govardhan. Почему Лалита вмешалась и остановила Радику? Потому что там не было Чандравали, просто Радика увидела собственное отражение в этих кристальных этих валунах Гирираджа. И Лалита боялась, что Радика сейчас пошкрябается в эту поверхность. Radhika looked and said, oh, Saki, look, look, there's Akrura taking Krishna away. Вдруг Радика увидела что-то и говорит, Саки, ты посмотри, вон Акрура увозит Кришну. Run there and pull him down from the chariot and stop him from going. Я не позволю этому произойти. Я сейчас добегу до колесницы и стащу Кришну с колесницы. Then Radhika began to run. И Радика побежала быстро. Then she realized, oh, this is not a golden chariot. It's a hill covered in golden flowers. И пока она бежала, она вдруг стала понимать, что это не колесница золотая, а круры, что это холм, покрытый такими ярко-желтыми цветами. Oh, that is not Krishna on the chariot. That is a tamal tree on the hill. И потом она оглянулась и поняла, что это не Кришна на колеснице, это дерево тамал, растущее среди этих ярко-желтых цветов. And that is not Akrura driving the chariot. It's a tiger. И увидел, что это совсем не Акрура, который ведет колесницу, это тигр сидит там на холме. Alas, alas,
Why has Vidata, the creator, made my fate like this? И ради чего вообще так тошно стало? Она стала сокрушаться, говорит, да что же за судьба у меня? And again, Radharani fainted. И просто нашла успокоение опять в потере сознания. So then, Vishakha Sathi said, "Oh Lalita, you fan Radharani with the edge of your garment. I'll go and get some lotus petals to cool her down." И Вишака сказал: "Лалита, ты продолжай маши одеждой над Радикой, а я побегу соберу лепестки лотоса, чтобы разложить по ее телу, охладить этот жар." So now this is Radhika's Mohanakya Mahabala. Это состояние Маханакья Махабалы Радики. At that moment, her separation was so intense, the heat of her separation, that Manasi Ganga dried up and became completely dry. Жар тела Радики, жар ее разлуки был настолько интенсивен, что сама Манаси Ганга, все озеро, оно просто иссохло тут же. Вся вода испарилась. Govardhan, which was so high that the horses of that pull the chariot of the sun god, they used to stop on the top of Govardhan Hill to eat the dover grass there. Yeah? Govardhan just became shriveled away and became only 100 arms high. И Говардан, который был настолько высоким, огромным, возвышался, задевая пиками своих вершин тучи, что когда даже лошади, которые везут колесницу Сурьядева, бога солнца, они останавливались там покуживать травы дурва, растущие на пиках Говардана, он стал просто уменьшаться, таять от этого, перенимая чувство разлуки Радики, и просто стал маленьким. This is called Pramandakshova Karita. The power of her separation in Mohanakya Mahabhav disturbs the whole universe. Brahmandakshobha Karita, это один из симптомов Маданакья Махабхавы Радики, которая вот вызывает вот эти турбулентность во всей вселенной вокруг нее, вот эти ее боли, ее разлуки. So then, after some time, Radharani opened her eyes. Через какое-то время Радика открыла глаза. And she looked at Lalita. Посмотрела на Лалиту. She said, "Give up your false pride." И сказала: "Да избавься ты от своей ложной гордыни." Give up your man. Избавься от мана. I heard the sound of Krishna's ankle bells. He's coming. Я слышала уже звук нупуров на лодыжках Кришны. Значит, он близко. He must be nearby in a beautiful kunj filled with the humming of bumblebees. Он явно уже неподалеку в одной из прекрасных кунж, в которой жужжат радостно жужжат шмели. And then Radhika fell at the feet of Lalita. Радика упала у стоп Лалиты. She said, "Oh Radha!" И сказала: "Радха!" Radharani said to Lalita, "Oh Radha, you're a bad woman." То есть Радха, обращаясь к Лалите, говорит: "О, Радха, ты безумна. Why are you keeping your man, your false pride? You should come at once and meet with Krishna, otherwise you'll miss this golden opportunity." Не будь такой глупой, Радха, расстанься со своим маном, с этой капризностью, строптивостью, беги скорее навстречу с Кришной. Then Lalita burst out crying, "Alas, fate has killed me." А Лалита уже выдержать этого не могла, она просто разрыдалась, говорит: "Все, мне конец уже." Just then, Vishakha Sakhi arrived back with the lotus flowers. И тут прибежала Вишака с этими лепестками лотоса. Seeing Radhika holding the feet of Lalita. И видя, как Радика держится за стопы, ухватилась за стопы Лалиты. And Lalita was crying. А Лалита просто рыдает. Vishakha said, "Oh, Lalita, what's wrong?" Вишака спросила: "Лалита, что случилось?" Radharani looked up, said, "You are Lalita?" Радхарани приподняла взор на Вишаку, потом на Лалиту, сказала: "Ты Лалита?" I thought I was Lalita. Я думала, я Лалита. This is one of the symptoms of Mohanakya Mahabhav. It is called Udgirna. Udgirna, a state of confusion. Это состояние заблуждения, Удгирана, как раз симптоматика Маданакья Махабавы. Where Radhika, she cannot understand if she's herself or one of her sakis, or sometimes Krishna even. То есть уже путаница возникает, Радика не понимает, кто она, теряется, кто свое я теряет, она может считать, что она одна из своих саки, или может считать себя Кришной. And this is called Udgirna, a state of extreme confusion. Вот это такое радикальное заблуждение. It is part of Divyonmada. Это состояние, часть Divyonmada, трансцендентного безумия. So then when Radhika realized, "Oh, I am Radhika?" И когда Радика поняла, что, а, это я Радика. She said, "Oh, I'm going to pick some jasmine flowers to make some earrings, flower earrings for Krishna." Тогда она сказала: "Хорошо, тогда пойду собирать жасмин, чтобы сделать серьги для Кришны." So she went and she looked
But all the jasmine flowers were just dropping from the trees. Она пошла собирать жасмин, но увидела, что нет цветочков, что все обваливается, весь жасмин сыпется с кустов. She said, "Oh, Saki, why are the jasmine flowers falling from the trees?" Она не поняла, говорит, Саки, что происходит, почему жасмин вот так весь обваливается? Why are the kadamba blossoms just breaking apart? Почему вот эти шарики кадамбы, эти, они рассыпаются просто на лепестки? One type of flower is called jati. Есть один цветочек в Абрадже, который называется джати. She said, why have the buds of the jati flowers all become black? Почему все бутоны джати почернели? What has happened to Krishna's Vrindavan forest? Что происходит в лесу Кришны во Вриндаване? It was actually the Brahmanda Shobha Karita, the effect of her own bhava. Вот эта разруха, то есть что все увядание, это на самом деле была реакция на вот это Брахманда Кшобха, это вот это состояние Радики, которое... On top of the separation that all Vrindavan was feeling from Krishna who had gone to Mathura. То есть Вриндавану и так было тяжело, все переживали. А тут, когда чувства Радики вот так спроецировались на все окружающее, просто тут уж никто выдержать не мог силу этих эмоций, все цветы обвалились. Lalita and Vishakha said to her, oh, there must have been a forest fire. That's why all the flowers became black. Лалита и Вишака сказали, наверное, был лесной пожар, поэтому все обугленное такое, почерневшее. She said, oh, yes, I can feel that the heat of that fire in my heart now. Радика сказала, вы правы, наверное, потому что я чувствую этот жар этого пожара прямо в своем сердце почему-то. So this is mohan. Вот это состояние мохан. In that mood, Radhika cries, ai dina dayat nata hai mathura nata katavalokshase hridayam twar lok katanam daita brahmati kim karomyam. Don't think that this verse is fixed in stone. Не думайте, что этот стих он зафиксирован как-то как Though the verse itself is the same words, but within this verse there is an ocean of rasa, waves rising and falling. То есть да, все слова там они в определенной последовательности распределены, но там целый океан расы кроется. There is a bhavutpati. That means when an emotion rises up. То есть когда волна эмоций, бхава-утпати, когда эмоция начинает... This bhava-sandhi, when many bhavs come and mix together. А есть слияние различных настроений бхав. This bhava-shabali, like two waves coming in opposite directions and crushing, and one wave overpowering the other. Бхава-шабали, когда две волны, как две эмоции, как две волны идут одна на другую, сталкиваются, и одна попирает другую вниз. This bhava-shanti, that means when a wave is going down, and then another, there will be bhavatapati, another waves, more waves will come up. То есть чередование эмоций. Одна эмоция вздымается, другая уже начинает слабеть, и потом они опять чередуются. So, in the first line, ai, ai is an expression of great tenderness. Ai, вот это выражение указывает на такую нежность. Oh, dina dayatanat. Dina means wretched person. Dina – это какой-то падший, какой-то неудачный. And dayatra, daya means mercy, and atra means melting. So Krishna is dina dayatra. That person whose heart is melting for the wretched, useless person. Daya – это милость, атра – тает. То есть Кришна – это тот, чье сердце тает из, ну, к падшим, к никчемным, непутевым. О ната, о мой прананат. О мой прананат. In this, the emotions rising up of a wave of nirveda. Nirveda means atmaninda, self-criticism. Radharani thinks, Krishna has left me because I am not sweet and I am not beautiful and I have no love. То есть сейчас проявляется вот эта волна нирведа, самобичевания, что Радика грустит по поводу того, что Кришна оставил ее, но она винит себя. Она говорит, он ушел от меня, потому что я неинтересная, я не сладкая, у меня нет любви, я некрасивая, мне нечего предложить. Another wave is mixing bhava sandhi with that wave that is called vishad. The sanctuary bhava vishad. И еще одна волна эмоций вишад начинает проявляться. That is anta, regret.
То есть сожаление. Well, I never served him properly. То есть сейчас он начинает сокрушаться и каяться, как я ему толком не служила никогда. And mixed with that Bhava Sandhi is the wave of Dainya, humility. Также проявляется Dainya Bhava, то есть смирение, кроткость. That is Atmani Ayogya Buddhi. Considering oneself to be completely unqualified. Атмани Айогья Будхи, считать себя полностью непутевым, никчемным. The meaning is, in Braja, when anyone was suffering, like the cowherd boys were suffering, then Krishna came and saved them from Agasura and from Kaliya. Because Krishna's heart is so soft that he cannot tolerate the suffering of others. So for sure, he must come back to Vrindavan. То есть Радика размышлял, он говорит, каждый раз, когда в прошлом что-то случалось, какие-то страдания или опасности возникали для пастушков, там, от Агасуры или там Бакасуры, кого угодно, Кришна всегда приходил на помощь всем, потому что сердце его очень мягкое, он всегда сострадает, он всегда хочет выручить, поэтому непременно он вернется во врач. Then Bhav Shamalya, another big wave came in the opposite direction and pushed down humility. That was Asuya. Asuya means the hostility coming from jealousy. То есть вначале была вот эта волна смирения, какого-то принятия ситуации, надежды, а потом вдруг другая волна эмоций Асуи, враждебности, ревности стала напирать на ту волну смирения. Asuya means gunepi dosharopana. That means even though Krishna has many wonderful qualities, but the devotee aropan superimposes some faults on him. То есть асуя, что это враждебность? У Кришны там только хорошие качества, но вот в состоянии асуи, то есть идет проецирование каких-то недостатков на него. Mm-hmm. So now Radhika's man came and asuya, that is the gunaipi dosha aropana. То есть вот тут Радика вдруг это настроение стало меняться и пошла вот эта волна мана у нее, обиды, ревности, уже какого-то гнева на Кришну. So then instead of saying Krishna is Brajanath, she said, Mathura Nata Kadavaloksasai. You are not a Brajanath, now you have become Mathura Nata. То есть обида стала проявляться. И тут вместо того, чтобы сказать, назвать Кришну Враджанатом, она уже говорит Mathura Nata. Ты уже Mathura Nata. You used to live in our dairy farm. То есть звучит уже упрек. Ты раньше жил тут, на нашей молочной ферме. But now you've gone to the big city of Mathura. А сейчас огни большого города тебя привлекли, Матуры. And you are associating with the royal family and princesses of the royal family. Теперь ты там с аристократами уже общаешься, там принцессами всякими. You are served by so many beautiful princesses there, you've forgotten about us village girls. Тебе до нас больше дела нет, до деревенских простых девушек, до ярок, потому что теперь тебя обхаживают все эти там принцессы в Матхуре. Mathura, it is full of Kshatriyas. Там живут кшатри. And Kshatriyas are very hard-hearted. Но у них сердца такие жесткие. So I think Dayadranath, you used to be Dayadranath, but now by associating with the hard-hearted Kshatriyas, I think that your heart does not melt for us anymore. Я понимаю, раньше действительно у тебя было такое мягкое, чуткое сердце, ты всегда всем сопереживал, но сейчас ты общаешься в кругах этих жестосердечных воинов, твое сердце тоже начинает окаменевать, я понимаю, что тебе уже до нас дела нет. Mathura has a strange power that if a person goes there, they forget all about whatever happened in their life before. Тебе уже как-то не до нас. Я понимаю, конечно, такой волшебный город, этот Mathura, туда зашел и забыл о своем прошлом, уже все так зачарованный там бродишь. So I think that you will not come back. Поэтому мне кажется, что ты не собираешься возвращаться. So Mathura Nata, Kadavaloksasai, when will I see you again? I don't know. Если ты не вернешься, то когда я тебя снова увижу? So then another Sanchari Bhava came, Jadya. И тут проявилась еще одна Sanchari Bhava, то есть приходящее настроение Jadya. Jadya means that one becomes like inert, Jad. Так она стала как замерла на месте, инертной стала. That means that the person loses their power to think or deliberate, to discriminate in any way due to the intense love. То есть из-за этого сильной любви уже теряется способность рассуждать вообще, мыслить здраво. And when this jaja comes, it comes just before fainting. Ну это как паралич такой наступает, как внутренний, и прямо он предшествует полному обмороку. Or after fainting, when a person's coming out of the swoon, then jadya is there as well. On the way into fainting, on the way out. То есть jadya может предшествовать обмороку, а может следовать прямо вслед за обмороком. Такое непонятное состояние.
And the symptoms of jhadya are becoming silent and looking around with blinking eyes. То есть состояние джади, это симптоматика, что просто человек молчит и смотрит, моргая по сторонам. So then Radhika became silent and was looking around with blinking. Так Радика умолкла и смотрела по сторонам, моргая глазами. Hridayam tvad aloka kataram. Tvad aloka, not seeing you. Не видя тебя. Hridayam, my heart, kataram, is experiencing intense torment. Просто сердце на кусочки рвется, когда я не вижу тебя. Мне невыразимо больно сердцу. So then, knowing, thinking that Krishna will not return, then Radhika went into the state of jhadya and was feeling such intense pain that even the fish in the Jamuna began to weep. И подумав, что скорее всего он таки не вернется уже больше ко мне, и Радика испытала такую резкую боль в сердце, что рыбы стали дергаться в воде от боли в Ямуне. And then another wave of emotion came. И тут снова сменилась эмоция на другую. Garva, pride. Вдруг Радика почувствовала прилив гордости. And she says, Daita. Daita means, oh, my beloved. О, мой возлюбленный, она говорит. A little hope came. No, no, no. You can never give me up, and I can never give you up. Какая-то вот уверенность в ней вдруг появилась, и она подумала, нет, ты ж мой возлюбленный, ты меня никогда не оставишь. И я тебя никогда не оставлю. I know that even if you are meeting with a beautiful woman in Mathura, when you meet with her, you cannot forget me. Радика подумала, я знаю, что даже ты если с какой-то красавицей в Матуре там интимно This встречаешься, right. Ты даже во время этой интимной встречи все равно думаешь обо мне, и я это знаю. And when you are meeting with her, you don't have any pleasure at all because you are just suffering and remembering me. And you also faint even being in her arms. Ты все равно никакого удовольствия от таких интимных встреч с другими не получаешь, потому что во время встречи ты мучаешься, ты думаешь обо мне, ты хочешь быть со мной, и ты даже теряешь сознание от этих чувств. Kanta srishtaipi murchana. It's one of the symptoms of mohan bhav. That when Radhika is in this height of separation, Krishna, even in the arms of another beloved, will faint, remembering her. То есть это удивительное качество вот этих состояний чувств разлуки Радики, когда они очень сильные, Кришна чувствует Радху всегда, и он может даже быть с какой-то там женой или кем-то в этот момент, где бы он ни находился, он теряет сознание, перенимая настроение Радики. Radhika, thinking that Krishna is suffering, remembering her in Mathura, then she's suffering, feeling his pain, not her own pain, his pain. А тут Радика начинает забывать о собственной боли и вдруг начинает переживать, думая уже, что если ему больно от того, что он чувствует мою боль, то она начинает волноваться, как успокоить его, как утешить его боль. Then another Sanchari Bhava came. И опять другое настроение Sanchari Bhava появилось. You know, there are 33 Sanchari Bhava. Есть 33 Sanchari Bhava. What is that? Tarka. Вдруг проявилась тарка. Тарка means ануман витаркаха, thinking, internally arguing with oneself. Is it like this or is it like that? То есть начался внутренний спор. Как это не, он пытается решить, это так или это так? She was thinking, Krishna promised to come back. Радика рассуждала, он говорит, он же обещал, что вернется. Oh, I've heard from Purnamasi Devi. Satyabratam satyaparamti satyam. Krishna always tells the truth. Я же слышала, Пурнамаси не раз говорила, что Кришна всегда говорит правду. But still he did not return. Но до сих пор он не вернулся. In Mahabharata there is shanakalpatva. One moment seems like a thousand years. А для Радики каждая секунда в разлуке это как миллионы лет. Это вечность целую нас ждет уже. So in Tarka there is a calculation. Try to understand. Is it like this or is it like that? But because jhadya was there, then the ability to think also. Was lost. То есть, когда приходит тарка, хочется рассуждать и все варианты прорабатывать, мыслить логически, вот это может быть так или вот так, вот эти разные
варианты, но из-за того, что дядя все еще не покинула ее, то паралич вот такой ментальный наступает, что уже тяжко думать, не можешь уже ничего. So then, Radharani fainted. Опять Радика теряет сознание. And Krishna and Mathura fainted. И в этот момент Кришна теряет сознание в Мадхуре. What does that mean? Что это значит? That means Jai Jai Radha Krishna Yuga Malan. When they both faint here, that means internally they're meeting. То есть когда оба на внешнем плане уходят из внешнего сознания, значит в этот момент они встречаются. And when because Chaitanya Mahaprabhu is the Radha and Krishna combined, when he said this verse, he also fainted. Так как Радха Махапрабху это Радха Кришна, одна соединенная форма, сказав, произнеся этот стих, он тоже ушел во внутреннее состояние. After some time, Mahaprabhu came back into external sense. Через некоторое время Махапрабху пришел в себя. And the pujari bought the kheer from Gopinath. И к этому времени пуджари решил угостить их кхиром от Гопинатха, прасадом. Mahaprabhu with his associates, they honored that. Махапрабху с другими прабху почтил кхир. So Mahaprabhu was glorifying his Param Gurudev. Who can estimate the power of his love? И Махапрабху прославлял своего Парам Гурудева, его непревзойденную прему, любовь и сладость. How Krishna is always concerned for him and full of bhakta vatsala. Рассказывал о том, vatsalya, affection for him. Насколько его Парам Гурудев был дорог Кришне, как Кришна всячески проявлял участие в его жизни и проявлял свою милость и любовь к нему. And how he has revealed to this world the nature of Radhika's prema. И каким образом Мадхавендра Пури явил этому миру силу любви премы Радхики. Сила Мадхавендра Пури Парики! So I wanted to celebrate the four festivals too in the morning. Somehow or other, I did not get to the second one. Я надеялся, что утром я смогу отпраздновать два трансцендентных праздника, но не уложился, получился только один. So in the evening program, please come at 4:30 and we'll celebrate three festivals in the evening. Поэтому вечером нам предстоит отпраздновать три праздника. Приходите в 16:30 сюда, и мы продолжим. So we should pray to Gopal, Madhavendra Puri Bhats Gopal. Мы помолимся Гопалу Мадхавендра Пури. Hey Govinda, hey Gopal. Hey Govinda, hey Gopal. Hey Dayanidhan! Hey. Oh, you are the reservoir of all compassion. Ты обитель всего сострадания, резервуар. Prananat! Oh, the Lord of my heart. Oh, владыка моего сердца. Anatasaki! Oh, Anatasaki! You are the friend of those who are anat, they have no shelter. Ты друг тех, у кого нет прибежища. Dina. Dina. Dardahara. Dardahara. You take away the pain of separation of wretched ones like me. Ты забираешь боль разлуки таких несчастных, как я. By kindly appearing. Милостиво являя себя. Hey Gopala,
Another.
Jai Shri Guru Granth Sahib Jai Shri Shri Guru Granth Sahib Ki Jai Yati Rupa Stom Vishnu Bhagavad Shri Shri Guru Granth Sahib Jai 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 Shri Guru Granth Sahib Saptam Goswami Satanta Karvati Naur Ki Jai Sri Rupanu Gaur Guru Va Ki Jai Prem Gaus Krishna Chaitanya Pavunita Sri Advaita Gadara Shiva Sadi Gaur Bhakta Vrind Ki Jai Sri Paramanda Ketamanu Gaur Mandu Ki Jai Guru Mamakar Sri Hari Nam Sankirtan Ki Jai Sri Sri Radha Govinda Gopinath Madan Manju Ki Jai Ananta Kodi Vaishnava Vrind Ki Jai Samagata Bhakta Vrind Ki Jai Shila Madhavanta Puriba Abhiva Mahotsava Ki Jai Shila Srinivasacharya Abhiva Mahotsava Ki Sri Radha Raman Prakata Mahotsava Ki Jai Sri Salila Vihara Ki Jai Vaneshwara Sashvrisha Bahana Nandini Sumati Adhwani Ki Jai Thai Gaura Premanande Vrindaye Tulasi Devyaye Priyaye Keshava Sacha Krishna Bhakti Pari Devi Satvartaya Vancha Kalpaturugascha Kripasindukayevacha Poditanam Pavanibhyo Vaishnavibhyo Namo Hare Krishna.